Посиди у камина в раздумье о вечном, посиди, согревая все мысли души. Не живем, а летим в тех делах бесконечных. У камина ты мысли своих просуши. Иногда у огня от источника света философия жизни приходит к тебе и, присевши с тобой, просидит до рассвета и расскажет о прошлой подруге судьбе. Погрустишь вместе с ней и припомнишь былое. Ты разложишь по полкам прошедшую жизнь. Если ты загрустишь, она будет с тобою. От огня, что мерцает, душой излечись. Посиди у камина, он душу растопит, все сомнения, тревоги в тебе истребит, извлечет из всего драгоценный твой опыт и, быть может, сожжет все, что где-то болит.